У а в девятом классе, чтобы вы понимали, учился хлопец, девятый класс, пацану сколько там, 14 лет. У него в девятом классе вот тут был набит православный хрест, а в другом семестре он себе на пальцах вот так вот набил, внимание, на указательном один, на среднем девять, на безымянном девять и на мизинце знак вопроса, вы это знаете, да. Мы его пытаем, скажем, братан, зачем знак вопроса? Ведповедь поразила, он говорит, чтобы когда вязали, не знали, какого я года рождения. Кажу, братан, оце ти здивуєшся, коли дізнаєшся, що існують документи. Да-да. Це мій однокласник. А це як кому ким вам він приходиться?